В эфире новости, в студии Фатиме Сейдаметова. Прямо сейчас о последних событиях на полуострове. 3300 тонн зерна под водой. В Керченском проливе затонула баржа с пшеницей. 70 семей получат ключи от квартиры. В Керчи почти завершилось строительство многоквартирного дома. Ленин Байрагы, Кызыл Кырым, Яну Дунья. Крымско-татарская газета отмечает 100-летний юбилей. Выбираем имя аэропорту. Теперь крымчане могут проголосовать в МФЦ. Усадьба, датируемая V веком до нашей эры. На полуострове обнаружен уникальный памятник истории. Последняя игра в первом полугодии. Крымский футбольный союз подводит итоги. Об этом и других новостях расскажут наши корреспонденты. В Симферополе из частной школы эвакуировали людей. Об этом сообщает МВД республики. Как стало известно, возле здания учебного заведения обнаружили подозрительный предмет, похожий на боеприпас времен Великой Отечественной войны. Очевидцы рассказали, подозрительный предмет нашли рабочие, которые проводили ремонт дорог. Сразу были вызваны сотрудники МЧС и МВД. Чтобы избежать паники, детям объяснили, эвакуация плановая. В ходе проверки установлено, обнаруженный предмет никакой опасности не представляет. Медики делают все возможное для лечения пострадавших в керченской трагедии. Об этом сообщил председатель Следственного комитета России Александр Бастрыкин после встречи с пострадавшими студентами Керченского политехнического колледжа. Сейчас ребята проходят лечение в Московском НИИ неотложной детской хирургии и травматологии. По словам Бастрыкина, высококлассные специалисты принимают все возможные меры для лечения и реабилитации каждого пациента. Председатель Следкома пожелал студентам сил, терпения и скорейшего выздоровления. По последним данным Минздрава Крыма, на полуострове из больницы выписали всех пострадавших в керченской трагедии, а вот в Москве и Краснодаре в больницах остаются 10 человек. 3300 тонн зерна ушло под воду. В Керченском проливе затонула баржа с пшеницей. Порт приписки Ростов-на-Дону. Об этом сообщает пресс-служба Крымского управления МЧС. По информации ведомства, инцидент произошел на выходе из Керчи-Никольского канала севернее мыса Борзовка в 600 метрах от берега восточнее мыса Хрони. Судно лежит на глубине 10 метров, движение судоходства не затруднено, разлива топлива нет, обошлось без жертв и пострадавших, рассказали в МЧС. Судоходные компании, которые принадлежит сухогруз, заявили, что поднимать баржу не планируют из-за высокой стоимости этой операции. Более 77 репатриантов уже в январе следующего года получат новое жилье. Строительство многоквартирного дома в Керчи завершено на 90%. Наш корреспондент Султания Ситакаева побывала на строительной площадке и проверила готовность объекта. Последние штрихи. Строители уже перешли к внутренней отделке и проводят коммуникации. Совсем скоро реабилитированные граждане справят новоселье в своем собственном законном жилье. Здесь работа кипит круглосуточно. Несколько бригад рабочих одновременно благоустраивают территорию. Завершают установку окон, устанавливают трубы водопровода и канализации, проводят тепло. Все идет по графику. Нам предстоит обвести газом 72 квартиры. После чего уже произведем установку котлов, дымоходов. Только после воссоединения Крыма с Россией в Керчи начали возводить первый дом для реабилитированных граждан. Деньги были выделены, здание построили за год. Теперь те, кто 30 лет стоял в очереди, станут хозяевами новых квартир. Для них рядом с домом благоустроят стоянку и детскую площадку. Все для комфорта жильцов. А в доме предусмотрено 36 однокомнатных квартир, 18 двухкомнатных и 18 трехкомнатных. В 2019 году этот дом будет уже введен в эксплуатацию, жители получат новое благоустроенное жилье. В городе по линии депортированных на учете состоит более сотни человек. Безусловно, квартир в этом доме не хватит на всех нуждающихся. Но местные власти нашли решение. Буквально в 300 метрах выделен еще один земельный участок для строительства аналогичного дома. Султания Ситакаева, Магомед Нестуров, телеканал Миллет. Правительство окажет помощь гражданам, пострадавшим от недобросовестных застройщиков. Об этом сообщил глава Республики Крым Сергей Аксенов.
По его словам, ни один из покупателей оставлен с проблемой не будет. Подрядчиков-нарушителей ждет уголовное наказание. А весь ущерб оказания помощи обманутым дольщикам должен лечь на плечи застройщика, который решил нажиться на людях, подчеркнул Сергей Аксенов. Властями принято решение создать комиссию, которая будет работать над этой проблемой. Все объекты разделят на 3 группы, каждый из них будет рассмотрен индивидуально, после чего все собранные материалы передадут в прокуратуру. Вас один на один с проблемой все равно никто не оставит, понимаем, такая ситуация. То есть всем будет оказана юридическая, методическая помощь и так далее. То есть никто брошен на произвол судьбы, гарантирую, вам не будет. Но просто мы договорились, да, что у нас больше таких случаев не должно возникать. Но сейчас вот ситуацию на примере Ялты разберем детально по каждому дому. И думаю, что найдем варианты решений буквально, то есть вот в течение ближайших недель. 1 миллиард 100 тысяч рублей на лекарства для льготников. Такая сумма была выделена из республиканского бюджета на цели льготного лекарственного обеспечения с начала года. Об этом сообщили в Министерстве внутренней политики, информации и связи Крыма. По данным ведомства, высокотехнологичная медпомощь была оказана почти 1000 лицам с инвалидностью. В медицинских организациях функционирует почти 200 паллиативных коек и более 300 коек сестринского ухода. В следующем году планируется провести мероприятия по адаптации для инвалидов ряда медучреждений на общую сумму более 35 миллионов рублей. Эта газета жила в разные века, сменила несколько названий, издавалась в различных условиях. Яна Дунья вместе с крымско-татарским народом побывала в депортации, а затем вернулась на родину. Это единственная в мире газета, которая полностью издается на крымско-татарском языке. Сегодня она празднует свой 100-летний юбилей. Подробнее в сюжете Айши Шулаковой. Вот видишь, сколько новых новостей есть, оказывается. Без этой газеты и не узнали бы. Читать газету, обсуждать свежие новости за чашечкой кофе – добрая традиция в этой семье. Домочадцы Селиме Ханум начали выписывать газету «Яны Дунья. Новый мир» еще в Узбекистане, когда она называлась «Ленин Байрагы. Знамя Ленина». Семья Мустафаевых газету «Яны Дунья» выписывают более 20 лет. Она для них неотъемлемая часть жизни. Газета помогает им сохранить традиции, культуру и язык нашего народа. Для Селиме Умеровой Яны Дунья не просто газета, а источник знаний. Ведь благодаря изданию она обучила родной речи не одно поколение учеников. Женщина всю жизнь проработала учителем начальных классов с крымско-татарским языком обучения. В 90-х годах, когда начали издавать газету, я работала в национальном классе. В то время, кроме азбуки на родном языке, ничего не было. Поэтому мы использовали материалы из рубрики «Мелевше». Это была очень полезная информация. Детям нравилось. Они с удовольствием изучали родной язык. В этом году Яны Дунья празднует свой вековой юбилей. В ее становлении приняли участие известные поэты и писатели. За век газета «Яны Дунья» трижды меняла название, трижды алфавит, и только язык крымско-татарский оставался неизменным. Газета «Яны Дунья» для крымско-татарской молодежи в то время была и университетом, и школой, и газетой. После депортации крымские татары 13 лет не имели возможность получать новости на родном языке. И только в середине прошлого века на чужбине газета вышла в свет под новым названием «Ленин Байрагы. Знамя Ленина». Газета «Ленин Байрагы» на самом деле была живой энциклопедией нашего языка, литературы, фольклора, драматургической и сценической истории. Ее тираж был очень большим. Не было такой крымско-татарской семьи, где бы не выписывали «Ленин Байрагы». Четверть века назад газета начала издаваться в Крыму и вернула свое старое название «Яны Дунья». Сегодня это цветное восьмиполосное национальное издание. Единственная в мире газета, которая издается полностью на крымско-татарском языке. Выходит каждую пятницу с тиражом более 4000 экземпляров. В нашей газете работало много известных писателей и поэтов. Мы идем по их стопам, продолжаем их дело. Мы стараемся издавать газету на литературном крымско-татарском языке. В честь юбилея национального издания на полуострове проходят различные мероприятия. Вот и сегодня в Крымском инженерно-педагогическом университете состоялся круглый стол. Обсудили тему современной журналистики в Крыму. У нас именитые гости, именитые журналисты сегодня, а выступать сегодня у нас будут молодые журналисты, их 9 человек. Мы
привлекаем молодых журналистов к творчеству, к тому, чтобы они могли себя проявить. Только самые свежие новости и эксклюзивные материалы о жизни коренного народа. Яны Дунья, как и 100 лет назад, работает на сохранение и развитие родного языка, национальной культуры, искусства, литературы и вековых традиций крымских татар. Айша Шулакова, Виталий Голубев, Магомед Нестуров, телеканал «Миллет». 160 тонн сельскохозяйственной продукции представят на ярмарке в Симферополе. Об этом сообщает пресс-служба Министерства сельского хозяйства Крыма. Очередная ярмарочная торговля состоится 24 ноября. Почти 200 товаропроизводителей привезут самую вкусную, свежую и качественную продукцию по сниженной цене. По информации ведомства, ярмарки с крымской продукцией пользуются большим спросом как среди жителей, так и среди гостей полуострова. Не совсем сладкая жизнь. За 9 месяцев этого года с реализации было снято около 15 тонн кондитерских изделий из-за несоответствия нормативам, сообщает пресс-служба Роспотребнадзора. Отмечается, что за указанный период ведомство исследовало более 7 тысяч проб сладостей. Нормативы по микробиологическим показателям нарушили более 4%, по физико-химическим показателям почти 3%. 500 000 за пьяное вождение. Законопроект об ужесточении наказания уже внесен в Государственную Думу. Об этом сообщил начальник управления ДПС Александр Быков. Документ предусматривает увеличить максимальный срок заключения с 2 до 4 лет, а штраф до 500 тысяч рублей. Кроме того, за такое нарушение будет убрано наказание в виде обязательных работ. Увеличение максимального срока за повторное управление машиной в пьяном виде позволит органам предварительного следствия отправлять нарушителей под стражу, считает Быков. Амфетамин под железной дорогой. В Симферополе полиция задержала 24-летнего жителя Сакского района, который прятал наркотики рядом с железнодорожными путями. Об этом сообщила пресс-служба Крымского линейного управления МВД России на транспорте. Закладки амфетамина злоумышленник планировал продать через интернет. При осмотре территории с помощью служебной собаки полиция обнаружила полимерный сверток с веществом светло-бежевого цвета. В доме наркодилера был также обнаружен пакет с наркотическим веществом и специальные приспособления для фасовки. В отношении наркодилера возбуждено уголовное дело. Выбрать имя Симферопольскому аэропорту теперь можно и в отделениях МФЦ. Во всех крымских офисах открыты пункты голосования за того или иного выдающегося соотечественника. В финал конкурса «Великие имена России» вышли 3 претендента – Иван Айвазовский, Екатерина II Великая и Павел Нахимов. О том, где и как можно проголосовать, расскажет Наджия Исаева. У нас в МФЦ проходит голосование, выбираем имя аэропорта Симферополь. Пожалуйста, если не трудно, проголосуйте. Принять участие в определении имени аэропорта Симферополь легко и просто. К проекту «Великие имена России» присоединились и отделение МФЦ. Свой голос за одного из финалистов конкурса можно отдать во всех крымских офисах. То есть вы можете прийти в любой МФЦ, проголосовать, либо заполнив анкету и бросив ее в урну, которая есть в каждом МФЦ, вам помогут администраторы в этом случае, либо вам помогут наши сотрудники, либо волонтеры. Суть проекта в присвоении аэропорту имени выдающегося соотечественника. Имена, прошедшие финальный раунд, определены по результатам социальных опросов. Так, крымчане могут отдать свой голос за Ивана Айвазовского, Екатерину II или Павла Нахимова. Каждый участник голосует по принципу «один голос, один аэропорт, одно имя». Житель крымской столицы Мемет Велиев с удовольствием принял участие в голосовании. Он ценит, что его мнением тоже интересуются. Очень хорошо и замечательно, что нам дают возможность право выбора, так сказать, названия нашего аэропорта Симферополь. И, как говорится, как корабль назовешь, так он и поплывет. Многие крымчане на втором этапе конкурса принимали активное участие в голосовании и пытались добавить в список претендентов имя дважды Героя Советского Союза Амитхана Султана. Кроме центров «Мои документы», проголосовать за имя аэропорту Симферополя можно в магазине «Южная галерея» и в терминале воздушной гавани полуострова, а также в социальных сетях. Работа пунктов продлится до 30 ноября. Наджия Исаева, Иван Евдокимов, телеканал «Миллет». В Крыму разработан компьютерный симулятор поездки по трассе Таврида. Теперь любой желающий сможет прокатиться по лучшему крымскому шоссе до запуска его в эксплуатацию, сообщил пресс-секретарь Крымского строительного управления Григорий Назаров.
Презентация автосимуляторов в ближайшее время состоится в Крыму. На полуострове обнаружен уникальный памятник истории. Усадьба, датируемая V веком до нашей эры, найдена при строительстве ЖД-подхода к Крымскому мосту. Для сохранения археологического памятника строители скорректируют трассу железнодорожной линии на одном из участков в окрестностях Керчи. Это позволит ученым провести консервацию поселения, изучить его и сохранить для потомков. Подробности в следующем сюжете. В южной части западного загона для скота хорошо сохранилась кладка. Хорошо видны выходы стен, крупного камня. Уникальный комплекс датируется концом V – началом III века до нашей эры. Ничего подобного ранее не было обнаружено в Северном Причерноморье. Находка представляет собой поквартальную застройку, дворы, помещения, проходы, улочки. Целая система слива воды со склона. По своим размерам усадьба достаточно крупная. По мнению специалистов, принадлежать она могла семье боспорского аристократа или представителю династии царей Боспора. Владеть и построить такое сооружение, такой поселок мог только представитель верхушки боспорской знати, боспорского общества. Потому что стоило это немало. Может быть, это была и царская вилла. Комплекс был обнаружен во время строительства железнодорожного подхода к Крымскому мосту. Исследования усадьбы охватили участок площадью более 5000 квадратных метров. Здесь были найдены остатки сплошной застройки. Жилые и хозяйственные строения плотно примыкали друг к другу и имели глухие внешние стены. Фасады с окнами выходили во внутренние мощенные дворы. В западной части комплекса располагался наиболее крупный двор, украшенный галереями и, возможно, колоннадой. Для кровли использовалась дорогая черепица местного производства с клеем боспорского мастера. На территории всего Причерноморья, то есть Румынии, Болгарии, Турции, Грузии, я этого тоже не знаю. В силу разных причин, но ничего подобного на сельской территории никто не копал. Усадьбы такой площади, такой сложности планировки и такой сохранности у нас впервые. За этот год усадьба не первая находка. Множество интересных объектов было открыто и во время строительства трассы Таврида. Вспомнить даже пещеру недалеко от поселка Зуя. Найденную недавно усадьбу строители, как и другие археологические объекты, сохранят. Дорога обойдет и не затронет строение богатой античной усадьбы. Еще до начала строительства Крымского моста ученые обследовали более 500 гектаров территории. Во время работ были обнаружены десятки объектов археологического наследия. Изучение памятников старины объединило более 1000 специалистов из ведущих научных и специализированных организаций России. Свыше 56 гектаров территории, отведенных под подходы, стали местом крупнейших в стране научно-исследовательских работ. И только за 2 года в ходе раскопок было сделано свыше 1 миллиона находок. Коммуна встала в строй. После ремонта старейшее в мире судно вышло в море для тренировок. Спасатель подлодок, так называют коммуну, находится в составе Черноморского флота с императорских времен. В течение нескольких дней старинный катамаран отработает взаимодействие с экипажами подводного обитаемого поисково-спасательного аппарата АС-28 и расчетом необитаемого комплекса «Пантера-Плюс». Проводимым учебным мероприятиям привлечены также специализированные водолазные суда и суда обеспечения Черноморского флота. Формировать у учащихся активную жизненную позицию и создавать условия для их социализации. Этим будет заниматься новый президент Симферопольской школы номер 44. Им стал 15-летний ученик 9 класса Алим Яников. Он 3-й президент в этом учебном заведении, а выбрали его за отличную дисциплину, лидерские качества, грамотность и хорошие результаты в учебе. Теперь задача Алима – привлекать родителей к участию в учебно-воспитательном процессе, а также уметь видеть проблемы в школе и находить пути их решения. Я хочу поднять нашу школу в рейтинге вообще школ Симферополя. Хотим сейчас поставить ящик писем, где все ученики школы будут как бы класть сюда свои пожелания или наоборот неприязнь к учебному процессу. И о новостях крымского футбола. Боролись до последнего, но не смогли пробиться в полуфинал Кубка КФС. Кызылташ у себя дома со счетом 3-1 потерпел поражение в игре против команды «Севастополь». Как прошел матч и дальнейшие планы Кызылташа, знает наш корреспондент Мухаммед Зикиряев.
Сейчас на поле соревнуются между собой команда «Кызылташ» и «Севастополь». Это ответный матч 1/4 финала Кубка КФС. Сегодня последняя игра в 2018 году, а после футболистов ждут зимние каникулы. Сильные и готовые идти к победе. На этом поле встретились одни профессионалы. Кубковый поединок с севастопольцами начался как нельзя лучше. Не прошло и 5 минут, как «Кызылташ» забил гол в ворота своих соперников. Цели в каждой команде, конечно, пытаюсь ставить максимальные. У нас здесь собрался хороший коллектив, амбициозная команда. Ну, немножко концовку чемпионата смазали, но ничего, еще есть следующее полугодие. Будем стараться. После гола в свои ворота севастопольцы собрались и бросились спасать свое положение. Прижав «Кызылташ» к своей штрафной, добились желаемого. В атакующем моменте нашу команду бросился спасать Скорняков. Однако не прошло и 2 минут, как футболист из команды «Севастополь» забил желаемый гол. Впечатления положительные, потому что сегодня был очень тяжелый матч, тяжелые условия. Тем более первый матч мы дома проиграли 1-0. Нам надо было любой ценой отыгрываться. Вначале еще пропустили быстрый гол, но мы не сдавались и в итоге выиграли 3-1. Сложным для «Кызылташа» получился второй тайм. Несмотря на все старания и множество обостряющих передач, нашей команде так и не удалось забить ворота противника. А вот соперники со своей задачей справились. Как ни старались переломить хоть поединка, бахчисарайцам не удалось. И со счетом 1-3 «Кызылташ» потерпел поражение. Теперь руководству клуба придется попрощаться с некоторыми футболистами. Конечно, такие игры нужно выигрывать, но, как всегда, «Кызылташу» чего-то не хватило. Вся надежда на зимнее трансферное окно для того, чтобы усилить те позиции, которые были очень слабыми, не давали шанса команде быть на том месте, которое планировалось. На этом и заканчивается 1/4 финала. К сожалению, «Кызылташ» покидает Кубок КФС, а кирчане и севастопольцы вышли на первую строчку турнирной таблицы. В субботу еще пройдут матчи, где встретятся ТСК Тавриевка, Евпатория и Гвардеец Крым-Теплица. И по итогам этих игр определятся еще 2 полуфиналиста и состав пар этого раунда Кубка КФС. Мухаммед Зикряев и Эрвин Амиралиев, телеканал «Милет». Это были все новости на сегодня. Всего доброго.